И если мы говорим про постановку Островского, про «Грозу», значит, существует такая легенда театрального характера. Значит, постановка Островского «Гроза» куда-то гастролировала, и вот они куда-то приехали, и они говорят, нам нужно, вот когда она разбегается, прыгает с обрыва вниз, нам нужно туда постелить мат, чтобы наша актриса упала на мат. Они говорят, у нас мата нет, но у нас есть противопожарный надувной плот, такой, который вот, да, здесь люди прыгают из окон, когда спасаются пожары, вот мы такой можем надуть. Они говорят, ну давайте. И вот дальше, соответственно, Екатерина разбегается, прыгает и падает, а потом обратно подлетает, потом опять падает, а потом опять подлетает. То есть как бы она же не ожидала, что там будет такой вариант, да. И значит, все на это смотрят, и значит, то же самое Кулигин смотрит на этот вариант и говорит, да, не принимает Волга матушка. Вот на этом, собственно говоря, заканчивалось.